разделись мы. Уже находимся на работе. Так. Вчера я сделал небольшой обзорчик на своем канале. Но у нас еще темно на улице. Только расцветает. По поводу моей работы на пилораме. Так. Ну что, сейчас я сниму, на чем я работаю, где я работаю. Вот. Смотрим. Итак, ребята, работаю я вот на таком кромкообрезном станке. Вот. Сегодня работаю я вторую смену. Работаю я 2 через 2. Вот он, мой станочек, на котором я работаю. Короче, в чем заключается принцип всей моей работы? Ребята пилят лес. Вот она одна рама дальняя стоит, вот она вторая, вот они бревна. Основное производство у нас поддоны. Вот. Пилим мы сейчас в основном березу в последнее время. Вот. Ребята, короче, пилят мне вот такой вот тес. Вот. И этот тес я потом перепиливаю на такой вот обрез. Вот. Ну, идет у нас и как бы почти безотходное производство. Вот, обрезная доска, потом боковины, все, что остается, все идет на поддоны. Вот, потом, ребята, этот материал, который пилится у меня, торцуется. Вот, и бьют у нас вот такие вот поддоны. Так что вот так. Сколько я зарабатываю смену, ребят, все зависит, сколько я напилю. Если есть материал, вот сегодня очень мало осталось. Вчера я хорошо пильнул, заработал 1810 рублей. Работаем мы с 8 до полпятого. Полпятого уже начинаем убираться. Вот. Ну, сегодня мало у меня материала осталось. Вот еще кучу я напилил, уже ее раздербанили половину. Вот такой вот тес мы пилим. Ну, идет все, короче. То есть даже вот такие вот, грубо говоря, обрезки, все идет в производство. Ну что, ребята, сейчас мне надо освободить вот этот вот карман, перекинуть на стол, на торцовку. Вот, и начнем работать. Ну, в среднем, если есть материал, за 2 смены я где-то зарабатываю, ну, в смену по 1600-1500 в среднем. То есть где-то за 2 смены у меня выходит около 3000 рублей. Вот. В месяц у меня выходит где-то около 14 рабочих смен. Ну, в районе 20-22 тысяч мне выходит. Плюс, помимо этого, копаю я металл. На металле, то есть мне еще прилипает копеечка. В принципе, мне хватает. Плюс у меня жена еще работает тоже 2 через 2. Тоже получает. Так что вот так. Ладненько, ребят, сейчас перекидаем вот это вот все на стол. И потом включусь, покажу. Ну и начнем работать. Ну все, ребята. Выкинул я карманчик свой. Вот так вот на торцовку на стол. Теперь у меня чистый. Сейчас начнем пилить. Вот, ну, показывать не буду сам процесс распила. Принцип тут простой. Ложим тесину. Стоит у нас вот таких 2 диска. Вот, выставлен размер. На данный момент это 100 миллиметров. И все. Выставляем тесину. Распиливаем, кидаем сюда. Как только наполняется наш карман, выкидываем туда на торцовку. Вот и весь принцип работы. Ребята тоже уже готовы к работе. Ну все, начинаем работать. Все, ребята, закончил я распиловку той пачки.
все распилил, половину уже перекинул. Ну, короче, что я могу сказать. Вчера 1810 рублей за смену заработал. Сейчас 10 утра, начали мы в 8. Вот. Ну, заработал я уже без немного 800 рублей. Ну, скорее всего, в обед я уеду, потому что работы нету. Вот. А так, когда есть работа стабильная, то есть 1800 рублей, 1500 самая маленькая в смену выходит. Ну, труд тяжелый, ну, нормально, платят, все вовремя, поэтому работать можно. Вот так вот, ребята, такая у меня работа. Всем пока. Кому понравилось, ставим лайки.